Там жужжит моторчик постоянно. И похую ему все. Что? Да, сколько там жилетов? 12. От 12 до 20, по-моему. Не знаю. Да посмотри пальцы. И, по-моему, от 12 и выше. Вот, 12. Ну вот видишь. Ну не 12 же. Я говорю 15. Ну, пиши 15. Какая? Может, потерялись уже? Наверное, если помнить, коньку надо купить тяжелее. Молодцы, блядь. Умеют ездить. Нам работу дают. Ты за мойку по 50 копеек на колесо накидывай. Ты за мной. Я не буду.